Вітаємо вас на Дніпропетровському державному В ефірі. Час порад. Сьогодні говоримо про людей, які допомагають тим, хто цього так потребує у складний для України час. А у другій частині програми, як завжди, дуже цікавий майстер-клас. Тож, попереду багато цікавого. Залишайтеся з нами. У нас в ефірі Дмитро Урак, солдат християнсько, благодійно християнської організації, армія Спасіння. Доброго дня, Доброго Дмитро. День. Ви називаєте себе солдатом. Розкажіть а. в цей складний для України час, коли слово солдат асоціюється з зоною АТО. Ви позиціонуєте себе як солдат організації, розкажіть. А, ну, армія спасіння це благотворительна міжнародна організація, а, ви правильно сказали. которая в мире уже существует, в следующем году будет 150 лет. И солдаты мы не из зоны АТО, а солдаты Иисуса Христа. То есть наша главная задача — это помогать людям. И наш девиз, он гласит — сердце Богу, руку человеку. То есть мы помогаем людям в том, в чем они ощущают нужду острую. И, соответственно, <coughs> призываем к тому, что все-таки наши первоочередные проблемы, они лежат не на поверхности, а немного глубже. То есть здесь в сердце, и что каждый человек нуждается именно в покаянии и ну, более, скажем так, близком общении с Богом. То есть вы солдаты по рятунку, можно да, вас да. так назвать. Да. зараз очень много людей, которые очень потребуют вашей помощи. Кому вы да помогаете? Переселенцам, возможно, чи раненым? Мы помогаем и переселенцам, мы помогаем и простым людям, которые нуждаются, потому что о них тоже не нужно забывать. У нас есть несколько категорий людей, которые находятся в очень сложной ситуации, и они находились и продолжают находиться, и за них тоже не нужно забывать переселенцам помогаем да у нас уже было два две акции крупных это первый раз мы закупили 190 продуктовых наборов на неделю то есть это почти 2 тонны товаров продукта закупили за даже за детским питанием пришлось ехать в Запорожье в этот день и вторая акция прошла на прошлой неделе мы раздали уже немного больше почти 2,5 тонны Продуктов питания, то есть и сформировали пакеты, где люди более 400 человек смогли получить нашу помощь. После этого мы роз, э, ну, раздали наши координаты. И у нас есть дом добра, э, э, где люди пришли. Мы работаем пока только по субботам, потому что э, мы сами имеем работу, кто-то учится еще. Вы волонтеры, да, так? да? Да, мы волонтеры, мы не получаем за это ни зарплату, то есть ничего. То есть это на добровольных началах, и это может делать абсолютно каждый. И поэтому мы работаем только по субботам с 12 до 6, Дом Добра работает. И у нас в эту субботу, которая была, ну, Взяли где-то более 150 килограмм одежды, обуви, игрушек, ну, сумки брали, но в основном это одежда. И, скажем, было очень много людей. Наша маленькая комнатка, там, я не знаю сколько, 8 квадратных метров, она просто ну, не выдерживает. Мы говорили людям, чтобы они пока присели, подождали, то есть формировали очередь, в коридоре выкладывали одежду. Ну, скажем... Из того, что мы имеем, мы сделали все возможное, чтобы люди получили. Но радует то, что в этот же день э, нам могли, смогли привезти 56 килограммов одежды. То есть ну, у нас э, нет строгой отчетности, потому что у нас есть э, две тетради, э, видении тех, кто берут и те, кто привозит. И мы смогли э, подбить эти килограммы, люди взвешивают, и э, потом можно будет посмотреть, кто сколько взял. И люди, те, которые приносят, они видят, куда идут эти... Э, Но одежда, обувь і все остальное. Нам даже приносили посуду. Э, ну, приносят все, что самое такое. ще може знадобиться у побуті. Так, так. Де знаходиться будинок добра, куди можуть люди звертатися? Э, сейчас ми знаходимося улица Плеханова, 15Б, э, офіс 6, 7 и 8. То есть это наши, ну в основному офіс 6. Э, дом добра он работает по субботам з 12 до 18 часов. То есть туда может прийти любой человек, который нуждается любой абсолютно, независимо от статуса. Может прийти любой, взять то, что ему понравится, и точно так же может принести любой человек. Ну, я говорю, пока мы там находимся, потому что там снимают еще другие арендодатели, и они, конечно, не очень рады тому, что такая ну, часть населения... нехорошо іноді добре пахнучі, вони да? туди приходять. Ну, Поки, слава Богу, все так. Що найбільш необхідне зараз? Що можуть люди принести, які потреби? У переселенців, зокрема, бо вони у найскрутнішому становищі, я гадаю. Некоторі, так. Да, Некоторі іноді не вистачає навіть на хліб. Самое необходимое сейчас это теплая одежда, потому что они уже ощущают, что близится холода. Многие, очень многие выезжали, скажем так, что было летнее, нацепили и думали там неделя-две и все закончится, они смогут вернуться в свои дома. То есть это теплая одежда, обувь детская нужна, обувь, одежда. Ну, второе самое главное это, конечно, продукты питания то есть от этого никуда не деться, ну и такие более длительного хранения, то есть крупы, там, тушенка, откущенное молоко, ну длительного хранения. Что еще? Нужна им, конечно, работа, потому что многие приезжают и ну, ищут работу, некоторые сами говорят, нет ли у вас там работы, мы можем делать то-то, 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 то-то. Некоторым нужно жилье. Есть люди, которые уже сами находят работу, но э, в основном селят сейчас куда? Кривой Рог, то есть ну, по, по всей области селят. Где месяца, да, где есть место, куда можно поселить. И, скажем, нужно им определиться с жильем. Слава Богу, не все. То есть э, в Днепропетровске, я говорю, сейчас за Днепропетровск повышают цены на квартиры. Некоторые берут бесплатно, некоторые... За чисто символическую э, плату берут, э, предоставляют жилье. Ну, То люди с разумением ставятся до ситуации, что да, склалось? некоторые, слава Богу, я же говорю, что есть люди, которые относятся именно с пониманием. Некоторые спрашивают о лекарствах, но, к сожалению, мы не, не можем э, им ничего предоставить. Всех отправляем именно в фонд «Допомоги Днепра» чтобы не обращались, или в больницу шли, потому что ну, со своими карточками. У нас нет такой возможности помогать лекарствами. Еще такая острая необходимость — это предметы личной гигиены. То есть зубные пасты, щетки, полотенца — это очень нужно. Мы как международная благотворительная организация, нас в мире знают везде, и сейчас мы ЮНИСЕФ, нам выдал небольшую помощь, и у нас есть возможность выдавать гигиенические наборы. То есть можем немного людям давать, но они уже практически все родственные, потому что ну, сейчас вышли на социальных работников Ленинского района, и у них тоже много переселенцев, они сказали сами подготовить списки, кто сможет подойти, потому что у нас есть критерии, мы благотворительная организация, и у нас очень четкая, даже я бы сказал, очень строгая э, отчетность в, э, в налоговой. И поэтому нам нужно ксерокопии паспорта, кода. Э, если это дети, свидетельство о рождении, ну, заявление это легко написать, поэтому э, они предоставят все эти списки. Ну и нужно, если у нас большой гигиенический набор там, э, на семью из пяти человек, где должно быть три ребенка, то там и два ведра, две миски, памперсы, то есть присыпки. Ну, На Це необхідне для ці да, ці. На 2000 тисячі гривень один набор такой рассчитан. Є подростковый на маму ребенка. Є ті прокладки, тобто ну, все, що потрібно. Это, в цьому теж дуже велика нужда. Це найнеобхідніше. Нашим глядачам... Для переселенців, так. Да. Так, ми наголошуємо і звертаємося. Всі, хто почув і можуть допомогти. Будь ласка, звертайтеся до волонтерських організацій і допомагайте тим, хто цього так потребує. Зокрема, у вас є декілька напрямів. Допомоги. Yeah. Так, от про один ми вже поговорили про переселенців, yeah. та також про людей, які потребують допомоги взагалі у Дніпропетровську, і до воєнної такої ситуації, яка склалася. Які ще напрямки вашої роботи? Uh, ну, із uh, соціальної діяльності ми uh, допомагаємо Це дітям, які знаходяться в приютах, в реабілітаційних центрах, uh, либо в інтернатах, скажу. Uh, Мы пять лет ходили в приют Росток, который на 12-м квартале был, но его, к сожалению, закрыли или, к счастью, Сейчас мы ходим в реабилитационный центр, то есть, то есть каждый вторник с 16.30 до 18.00 нас там знают, нас там ждут, и мы приходим с детьми, играем, устраиваем какие-то акции, то есть помогаем, и ну, самое главное, мы даем детям наше тепло, то есть то, что они недополучили от своих родителей по ряду разных причин мы им это даем, то есть и у нас есть люди, которые тоже приходят и могут поиграть с детьми, поговорить, что-то кто-то умеет танцевать, ну, были такие предложения, можно ли я буду делать, да можно, но если это на длительный срок, потому что дети они привыкают и когда месяц это прошло, они потом ну, для них это очень больно расставаться с этим. Три года уже работаем с детьми инвалидами, то есть общество инвалидов, но у нас как таковое оно и существует, но по районам оно не существует. Есть только Бабушкинская, и то это просто люди, у которых дети инвалиды, и они ну, решили, нужно как-то сгуртувалось. Да, именно они объединились. И, скажем так, в бабушкинском районе оно есть. Мы начали с ними сотрудничать а сейчас со всем, ну, со всей организацией. Мы в частности на 1 июня делаем для них акции, такие большие, грандиозные осенью. Ну в прошлом году было. 9 августа в этом году будет осенью, то есть это в них как небольшая спартакиада. Там и инфоспорт э, участвует, то есть и медали им э, вручаются. Ну, то есть там мы делали, что у нас есть городки, мы принесли городки, баскетбол, э, дарт, ну, то, что они могут делать. Это и колясочники, и другие. Э, то есть помогаем таким детям. Э, помогаем э, многодетным семьям. Тех, которые усыновили. Но ну, мы делали акции именно для. Ну, раздавали э, одежду. Э, сейчас у нас, ну, я знаю лично несколько семей из э, Новосковского района, которым мы помогали, привозили им и продукты, то есть люди сами приносили и мясо, и рыбу. И, ну, то есть мы говорили, что будет такая акция. Мы Помогали, отвозили туда, и они периодически говорят, что им нужно, но, к сожалению, туда добраться у нас нет своего транспорта, и не всегда мы можем туда поехать или что-то собрать. Но слава богу, они, я с ними общаюсь, говорят, мы вам говорим, что нам нужно, и Бог благословляет через других людей, то есть оно появляется ну, совершенно из других источников в этом месяце, ну не в этом, а в августе еще помогли 10 семьям из Ленинского района, ну, которые живут, скажем так, за чертой бедности, именно с детьми. И наши знакомые из нашей организации из Канады, они прислали немного денег, и на эти деньги были закуплены и канцелярия, и один даже велосипед был закуплен, Ігри різні, тобто те, що нужно дітям, і в предвірі школи, і ваші дітське питання, тобто, ну от це, що потребується. Да, да. uh... Взагалі, у вас така дуже слушна допомога, бо зараз на тлі останніх подій багато благодійних організацій займаються саме переселенцями. Uh -huh. Ви займаєтеся не тільки. Переселенцями, а й тими людьми, які потребують захисту допомоги кожного дня, да. і це дуже добре. І усі мешканці зможуть прийти за допомогою до вас, не лише да, да. ті, хто у нас документи є вас документами не треба. Да. Можна без нікаких документів прийти і отримати. А uh -huh. які ж. ще акції є? Які плануєте можливо, до яких можуть долучитися люди? Uh, ну смотрите, акції у нас дуже много. То есть и с теми же у нас, наверное, не хватит эфира, если я буду рассказывать о всех. Ну, может мы... быть, еще будут ось уже в наиближчий час. Я расскажу, да, я сейчас расскажу. Мы делаем и Дед Мороз, и Снегурочка для тех же детей-инвалидов. На мы сами мы ну, ближе до, да, до нового года. Ангельские карты Рождества. То есть дети инвалиды они пишут то, что они хотят. Мы вывешиваем этот список, люди могут купить и принести. Но ну, я лично не люблю, не люблю, когда приносят деньги, за них нужно отчитываться. То есть, ну, я не люблю работать с деньгами. Я люблю, когда есть потребность и ее кто-то может воплотить. 3 декабря будет у нас акция для УТОСа, то есть мы с ними тоже сотрудничаем и вещами помогаем, и каждый месяц к ним приезжаем, то есть на беседы, проводим для них библейские занятия, потому что есть часть людей, которые они Верят в Бога и говорят, нам это нужно, но читать мы не, не можем. Если вы можете, помогите нам, Вы работаете еще и над духовной да. частью. Да. Да. Люди не только материально, но и духовно хотят помочь. Что также важно в скрутные ну, конечно, часы. Да. это первоочередное. И я могу сказать, что большинство всех бед, которые сейчас происходят в Украине в частности, в России и в других странах, это от того, что ну, люди грешат и они не каятся в своих грехах. Ну, мы это видим на примерах. Ну, скажем вот так. А еще до ваших знакомых, чи є есть кто есть зараз добровольцем у добровольчих наших батальонах, або там в зоне АТО, або на навчаннях у Гвардейскому? А, ну, я не знаю, как именно в Гвардейском или нет. Да, у меня есть знакомые, которые и даже верующие люди, но они сейчас вынуждены защищать свою страну. Чи допомагаете вы таким людям? Наприклад, зібрати кошти на бронежилет або на какие-то потреби? Как человек, да, как организация нет. То есть у нас есть четкий устав, что мы не лезем ни в политику и не военные действия мы тоже не ввязываемся. Мы можем помогать тем людям, которые ну, мирные люди, или же люди, которые сейчас в госпитале да, находятся, и мы можем помогать. Тось, ну, а техперс з автоматом і не можемо помогати. Але ви надаєте допомогу усім, хто цього потребує. Так. Да, абсолютно. Тим, хто зараз поранений у госпіталях, я гадаю, ви також надаєте якусь допомогу, можливо. А, як ну, організація, лично у нас, е, средства на это не виділялись. А Але волонтерські якось. Ми розміщуємо інформацію, що, ну, є певний список лікарів, которых не, не Ну хоча б інформаційно да. ви допомагаєте. Інформаційно ми помогаємо. Что сейчас, наверное, необходимое в госпиталях? Еще раз расскажите нашим глядачам, какие, возможно, допоможут людям, которые очень этого потребуют. Ну, это перечень лекарств. Я, к сожалению, не фармацевт. Угу. Я, ну, Треба. Можно, не да, можно зайти на пос, посмотреть. Uh, у нас группы ВКонтакте и Фейсбуке, Армия спасения в Днепропетровске. Uh, и то, есть то, что люди могут сами это прийти, поубирать, там, помочь что-то, как санитары может быть перевязать у кого есть э... какие-то на... да, навыки А да. чи потребны волонтеры в вашу самую организацию? Да, очень нужны волонтеры но до э, скажем так когда начали массово переселенцы приезжать в Днепропетровск, мы планировали делать школу волонтеров чтобы люди были, люди знали, что нужно делать потому что на 1 июня много детей колясочников нужна помощь там. Мы делали в парке имени Ленина, да. Там нужно было их на лошадках катали, ну, поднять, там какие-то эстафеты делали, то есть там фотографироваться кто-то в костюме. Ну, около 15 человек было задействовано волонтеров, и нужно было их собирать с разных источников, то есть вот эти вот силы. Потому что акции мы проводим иногда спонтанно, но и люди, которые могут присоединиться, не всегда их хватает. Волонтеры очень нужны. Потребны и люди, и помощь людей. И, как вы говорите, не только материально, а главное, приносить также вещи, которые необходимы. Да, абсолютно верно. Ну, более, когда у человека открыто сердце, тогда это ну, и ценится, и это видно. И он уже и знает, что делать. Ну, нужно просто, я не знаю, с нами пообщаться, и тогда будет ясно, что нужно, что человек может я всегда приветствую, когда люди, ну, я еще создал в, в ВКонтакте благотворительность Днепропетровский, есть группа такая, э, ну, скажем, из 500 человек, там, я человек 10 могу выделить, которые, э, я не знаю, зачем другие присоединялись, э, медали мы не выдаем. И сбился с мысли. десять людей помогают? Да, сами, и те да? люди, которые видят информацию, помогают. Информа... Ну, иногда информационно это намного важнее, чем просто взять перечислить деньги. Но <coughs> есть люди, которые, например, много работают и нет свободного времени. Да? То, у нас есть и расчетный счет, на который можно перечислять. У нас ну, люди, когда о нас узнают, например, вот были люди, которые занимаются программированием, да, они принесли два компьютера для детей-инвалидов. Сейчас, ну, кстати, у нас вот для детей-инвалидов у нас есть по субботам с 10 до 12 клуб Солнечный остров. То есть они туда приходят, мы с ними занимаемся, общаемся. То есть они играют, мы э, нам выделили, э, скажем так, грант. Э, ну, ну и вы занимаетесь. Мы оборудовали такой, комнату, -7 -7 -7, да, и так. они сейчас там могут приходить и заниматься. Так и спілкуватися с такими, як это, вони одноліткові. Это намного важнее. Я вам дуже дякую за інформацію, яку ви розказали. Дякую за те, що ви допомагаєте тим, хто цього дуже потребує. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії був Дмитро Рак. Допомагайте, не будьте байдужими, і також дуже важливо, що бійцям, які перебувають у наших госпіталях, дуже потрібна кров. Тож ставайте донорами, здавайте кров і допомагайте людям, які захищають нашу країну на Сході. А ми зараз повертаємося до більш мирних тем. Зараз вже осінь, пора весіль. Тож прямо зараз для вас сюжет, у якому наш стиліст розкаже, як зробити зачіску вдома самостійно. Тож дивіться.